Всем привет! В Доусон-Сити в Канаде на улице наступила зима. Валит снег, прохладно. Мяско свинину еще можно пожарить на гриле газовом. Индейку уже пожарили в духовке. А здесь, на веранде, на порче, у нас такой столик, как газовый огонь. Сейчас поставим стол и будем сидеть и любоваться огоньком на мягком диванчике и на стульчиках. Главное, что снегом не засыпает. Так приятно смотреть.